будет состоять из двух этапов. Первый этап – теоретический. На теоретическом этапе вы должны показать свои знания по эксплуатации самоходных транспортных машин, по правилам дорожного движения самоходных транспортных машин и на категорию, на категорию третьего класса. Да. У вас сейчас на столах лежат экзаменационные листы да, или листы участников конкурса и три билета. Билеты лежат в следующей последовательности. Сначала билет третьего класса, потом билет по эксплуатации и билет по ПДД. Первое, что вы сейчас должны сделать, как что конкурсанта записать фамилию, имя, отчество, да? Написано. Все-все-все фамилии все, и отчества. Первое, что вы должны сделать. И меня Теоретически так, да, включайте три билета. Максимальное количество баллов, которые вы сможете набрать, 12 плюс баллы за время. Да? Кто быстрее сделает билет по времени, получит 3 балла. Соответственно, по местам. 3 балла за первое место, 2 балла за второе место, 3 балла за первое. Но это не значит, что можно поставить на пункт баллы за первое место. Первое место назначит тому, кто сделает мини минимальное количество ошибок. И, соответственно, лучше время Это понятно. Начнете решать билет с третьего класса, потом билет в эксплуатации и, и Как только вы решите все три билета, поднимайте руки. Не оборачивайтесь. навыки по вождению, управлению трактором, да, по следующему элементу. Алексей Борисович скажет, каким элементом гараж ровно уступление все остальное теперь и на стакане откат соответственно, ну все критерии ошибок вы знаете mm -hmm. единственное, что я не требую сегодня это включение поворотника а mm если -hmm. можете снова включать? если желаете, можете включать, но думаю не стоит, чтобы не было остальных требуем также подачи звукового сигнала в движении до лимбового, mm -hmm. то есть также выполнение каждого упражнения, значит, 3 балла, 4 упражнения, 12 баллов. Высочайшая оценка также учитывается время выполнения. И, соответственно, за каждую ошибку снимаются баллы. Потом подводится общий тот, и выясним, кто у нас лучше всех усвоил материал. Вопросы есть? Вопросы нет. Совсем теряется. Всем удачи. Не спешим внимательно. Главное точность. Особо торопиться не нужно. Нужно знать правильный поворот. А как получать разведский наручкой? Что? элемента. Какие на экзаменах будут, такие и здесь. Для нас выпускное устройство имитация. Разворот в на пространстве, дворик и стаканы Все это вы делали, все это вы знаете. Сейчас мы придем итоги. Единственное, что у нас эстакад стоит немножко удобнее. Значит, напоминаю, остановки до стоп линии полметра или уже меньше. Установку в строго по оси параллельно с тем гаража. Полметра за одни стен. Но он знает почему. Я раскаиваю лучше. нужно основаться. Так, перед въездом замку для пространства остановка после. Разворота при выезде тоже остановка. То есть обозначаем начало упражнения и конец упражнения.